Говорит Иринихала, богиня льда, ветра и моря. Я управляла вашей Антарктидой на протяжении тысячелетий, с момента последнего великого сдвига, покрывшей тропические места льдом. Я председательствую над ними как защитник, и теперь пришло время их раскрытия, так же как почти пришло время и вашего собственного. Вы творцы в форме. Вы чрезвычайно могущественны. Вы сильные, смелые, чтобы прийти в такой мир в такое время. Мы все чтим вас. Я Иринихала говорю на ветру, на волнах Антарктики. Многое сокрыто, но станет явным. Наступит время, когда все прозреют, ибо иллюзий больше не будет. Подо льдом скрываются чудеса, тайны и волшебство. Поскольку эти вещи есть внутри вас, вы лишь царапаете поверхность того, чем вы являетесь. О том, кем вы являетесь. Я Иринихала вижу ясно древними глазами, которые видели ушедшие цивилизации. Я вижу сквозь глубины и волны времени великие перемены. Я была верховной жрицей в Лемурии. После этого воплощения я выбрала свою форму богини, управляющей скрытыми чудесами Антарктики, в качестве защитника и преобразователя. Мои ветры преобразуют гнев на поверхности, мои волны делают то же самое. На глубине великое спокойствие. Есть чудеса глубин. Ваши ученые из многих стран приезжают в мое царство и учатся. Каждый из них думает, что обладает величайшей сокровищницей секретов своих союзов. Внезапное замерзание произошло во время ледникового периода, и многие чудеса прекрасно сохранились. Есть гиганты, есть технологии, которые были скрыты от вас, не только технологии, которые могли бы вылечить и стабилизировать вашу землю. Могли бы вылечить голод с помощью манипуляций с погодой на благо всех. Многие из этих чудес были оклеветаны по своей первоначальной цели. Это тоже выйдет наружу. Гаю следует ценить. Многие из таких, как я, являются защитниками ее царства. Вы тоже являетесь защитниками ее, великого дела. Я Иринихала, богиня холодных забытых мест. Там, где люди видят пустоши, я вижу чудо. Под ледяными полями скрыто многое. Есть много чудес, которые невозможно перечислить. Сама Гая – это катакомбная планета скрытых чудес. Миров внутри миров, земель и царств внутри земель и царств. Многие планеты таковы, что их цивилизации обитают внутри. Гая ничем не отличается. Планетарных сдвигов будет больше. Точно так же, как изменятся сердца человечества, изменится и Гая. И с этим будут и трудности, и радости. Радуйтесь осознанию того, что перемены грядут. Радуйтесь, зная, что ваши пророчества верны. Радость – это осознание того, что вы на своем пути. У меня Иринихалы, холодные руки и горячее сердце, как вы говорите, в вашем королевстве. Я люблю человечество. Я люблю Гаю, поэтому помогла защитить, уравновесить и, самое главное, трансмутировать ее беспорядки на Южном полюсе. Многие из нас служат в этом качестве. Вас окружает гораздо более разумная жизнь, чем вам велели верить. Все вещи обладают сознанием в различной степени. Сильфиды очищают ветер. Нимфы очищают воду и наполняют ее радостью и чистотой. Элементали оттачивают землю гномами, духами, дриадами.
Все оригинальные творения дышат бесконечным потенциалом, жизненной силой и любовью к своей планетарной матери. Были вторжения, модификации, манипуляции. Я говорю не об этом. Это то, что выходит на свет. Здесь много света. В теплое время года все светло. Мы были в темной ночи, а теперь выходим на свет, точно так же, как человечество приходит к осознанию того, кто они есть. Не бойтесь открытий, которые предстоит передать. Для человечества должно стать огромным облегчением узнать, что они не одиноки во Вселенной, что они не самые продвинутые и что у них нет ответов на все вопросы. Человечеству придется это принять. Когда человек смиренен, он созрел для обучения. Пришло время открыться для большего изучения прошлых истин, которые вы вспомните. Пришло время вспомнить. Помните, что лед и тьма связаны с восприятием. Тьма не может существовать при свете. Я показываю эту ледяную пещеру, насколько жизненно необходимы аккумуляторы фонариков, и как темно без света, и как потрясающе красиво, когда свет блестит на кристаллах. Во льду творятся чудеса, которые невозможно выразить словами. В моем королевстве полно чудес и красот. Многое предстоит открыть и обсудить среди людей. Лидеры уже знают, поэтому страна так изолирована от мира на карантине. В ледяных пещерах бывают случаи, когда лидер выключает свет, чтобы искатели приключений могли погрузиться в темноту. Если они спокойны и безопасны, это момент покоя, почти как в утробе матери, когда человек попадает в лоно Творца. Это энергия пустоты, из которой возникает все творение. Вам сказали, что вы существа-творцы, и все же мне кажется, что вы не понимаете силу этих слов, воплощение этих слов. Вы звездный свет в форме. Вы искры Творца в форме. Таким образом, вы создаете новый мир, человечество. Человеческий коллектив, вы включаете весь свет, смотрите во все темные места и смотрите новыми глазами. Обработка материала для многих будет сложной задачей. Нелегко осознать и принять, что вас так долго обманывали. И все же вы спасательная команда. Я говорю Ирине Хала. Я держу энергии Южного полюса. Моя сестра хранит энергии Северного полюса. Это создает стабильность позвоночника Гаи. Мы служили в этом качестве с момента падения Лемурии. Мы служим по-своему, как и вы. Я трансмутирую своим присутствием. Я вдыхаю свет и любовь в кристаллы льда и земли. Ветер, дождь, бури наполняются светом источника. Это уравновешивает Гаю и делает ее полюса более стабильными. Они колебались. В настоящее время существует планетарная нестабильность, поскольку она претерпевает сдвиг. Вы знаете это так, как чувствуете. Солнце неестественно яркое, как и до массивного выброса. И все выстраивается в ряд, движимое источником, движимое творением, движимое любовью. Дети, будьте спокойны. Мир перевернут с ног на голову, и так будет продолжаться еще какое-то время. Но не на все времена. Никогда за все время. Надежда есть всегда. Вы никогда не одиноки. Киты, плавающие в моих ледяных водах, путешествуют стаями.
Вам нужно найти своих людей, свои капсулы. Найдите свои капсулы, возлюбленные из глубин, которые несут свет в темные места. Пришло время наземной команде найти друг друга. Когда вы светите своим светом, другие увидят это и смогут легче вас найти. Есть много тайн, которые вот-вот раскроются. В вашем мире есть гиганты, много кораблей, есть цивилизации, которые существуют здесь дольше вас. И это хорошие вещи. Хорошо знать истину, видеть ее, чувствовать ее и продвигать ее. Это ваше время творить, исследовать внутренние глубины себя, своего собственного существа, и в этих глубинах вы найдете огромную силу. Я знаю. Я видела это. Мы едины. Мы все служим Гае и Источнику по-своему. Часы тикают, вы это слышали. Это по-прежнему истина. Я Иринихала, обнимаю вас теплом тысячи сердец и дарю прохладный легкий ветерок вам в спину, продвигая вас дальше по вашему путешествию. Будьте в мире. Не позволяйте другим писать за вас вашу историю. Управляйте своим кораблем, излучайте свой собственный свет, говорите свою правду и наблюдайте, как раскрывается новый мир. Я Иринихала.